Эксперт по ракетно-ядерному вооружению Александр Кочетков присоединяется к нашему эфиру. Александр, здравствуйте. Приветствую вас. Ну что, Послушал. не скрепненько Любопытственно. получилось у Путина с кукорешником, конечно. Да, ну, там много чего. Там Лукашенко подключился. Он хочет из несуществующих 25 получить 10. Но это очень похоже, вот, та ситуация. А вот что касательно производства, то с одной стороны я согласен с тем, что я услышал, с другой стороны не совсем согласен с тем, что я услышал. Вот там у вас на видеосюжете мелькали очень правильные кадры. Возил рабочий некую такую трубу из одного конца цеха в другой. Ты представлял, вот в технологии ракетного производства, ну, и авиационного тоже, вот эта труба называется бичайка. Это заготовка под будущий корпус ракеты. Причем у твердотопливных ракет, которым является орешник, там меньше это имеет значение, а вот у жидкостных это имеет значение. То есть толстостенная труба, и в ней надо вырезать очень точно разные там такую сотовую конструкцию, ребра жесткости, технологические отверстия, технологические приливы, чтобы на них монтировать внутреннее оборудование этой ракеты, там, аккумуляторы давления, рулевые машинки, турбонасосный агрегат и все остальное прочее. Так вот, все вот это вот очень точно выполняется, вырезается в обечайке с помощью станков с часовым программным управлением. В Советском Союзе такие станки делались. Работал целый научно-исследовательский институт и несколько производств. И станки были крайне дорогие, по миллиону и больше долларов. Это в те еще советские времена. В мире лидерами, у которых, собственно, Советский Союз копировал это производство, Италия, Германия, ну, Соединенные Штаты, понятно. В Азии это Япония, Южная Корея, и потом присоединился Китай. Без этого производства станков ракету современную, не только орешник, скорее всего, жидкостные ракеты очень сложно делать. Ну, практически невозможно, разве что, там, грубо говоря, вручную там, высверливать это будет крайне неэффективно, ненадежно и очень долго. Так вот, в 2022 году, до конца 2022 года фиксировались поставки с европейских стран станков с часовым программным управлением, которые, в принципе, можно использовать при производстве военной, в частности, ракетной техники. До конца 2022 года. И фирмы, к которым обращались с запросами по этому поводу, отвечали, что они выполняют контракты, которые у них были заключены раньше, и за которые они получили предоплату. Ну, то есть, как бы бизнес и ничего личного. В 2023 году часть станков с часовым программным управлением поставил Китай. Но это действительно в конце 2023 года такие поставки прекратились, но Россия уже получила парк этих станков, который достаточно для серийного производства ракет, которые они производят и накапливают. Что касается орешника, то у них там приблизительной, в разной степени готовности, но уж точно корпуса-то вырезаны, собраны. Ну, штуки 2-3 ракеты уже сейчас находятся, то есть, грубо говоря, прекратить поставки станков с часовым программным управлением, и у них прекратится ракетное производство, это не совсем так. У них уже эти станки есть, и ракеты они продолжают выпускать серийно. И в принципе по отношению к орешнику как раз станки с часовым программным управлением и прочая техника имеет меньшее значение. Измерительные приборы, которые используются при подготовке, при изготовлении ракет и последующих испытаниях, но это вот тоже значительно более важная составляющая всего Не технологического. менее важная составляющая и электроника, начинка этих болванок, о которых вы говорите, да? А вот что с этим? Как с этим делом обстоят, позволяют ли они выполнить влажные мечты Путина и производить до 25 орешников в месяц, как он сейчас грозит всему миру? И близко таких возможностей, скорее всего, нет. 25 орешников в год – это такая мечта. Придется, очевидно, останавливать какие-то другие проекты. Не знаю уж там, калибр, кинжал или что там. За счет чего это можно будет делать? Или модернизацию стратегических ракет межконтинентальных придется приостанавливать. То есть все производства, которые у них серийные есть, они достаточно загружены
ну, за исключением тех, которые практически прекратили свое производство. То есть 25 ракет делать им будет сложно, таких ракет. Но самое главное, что пока нечего делать, ракета не испытана, не принято на вооружение, то есть не разработаны серийные чертежи, нету, не существует технологической документации. То есть конструкторская документация, по которой делаются опытные образцы. А чтобы делать серию, в опытные образцы вносят определенные изменения, которые учитывают результаты испытаний, плюс эти изменения упрощают технологический процесс. То, что можно делать в единичном экземпляре, сложно делать даже в серии в 10 экземпляров. Поэтому необходимо упрощение. То есть создается технологический проект. Но его еще нету, поскольку ракета не принята на серийное производство. То есть то, что обещает Путин, это разговоры, но говорить о том, что у них нету станков для того, чтобы выпускать серию, ну, это не совсем корректно. Понятно. Ну а вообще вот с этим орешником, оказывается, это ведь он родом вышел из Украины. Речь идет о Ярсе, да, который они сейчас называют орешником. А можем ли мы задуматься о восстановлении этих разработок? Ну, дело в том, что в начале, как говорится, прошлого года, в 70-е года прошлого столетия, Южмаш, КБ Южная и Южмаш были крупнейшим и наиболее передовым ракетно-космическим центром мира, а не Советского Союза. Он был одним из передовых в Советском Союзе, но передовым, самым лучшим в мире комплексом производства, разработки и производства ракет. Полностью восстановить то производство не представляется возможным и близко, и по множеству причин. В первую очередь, потому что уже нет тех специалистов, их не готовят. А тот вуз, который у нас, физико-технический факультет, который готовил этих специалистов, которые открыли вместе с началом ракетного производства в Советском Союзе, который я заканчивал, Леонид Данилович Кучма его заканчивал, еще куча довольно известных людей. Так вот, он практически на грани закрытия. Специалистов нету. А другие специалисты, которые раньше были, они уже в преклонном возрасте, и им тяжело заниматься восстановлением ракетной отрасли. С другой стороны, вот то производство, которое было на Ижмаше, разработка, крайне затратное, советские затратные, они ничего общего не имеют с нынешними возможностями, которые демонстрирует тот же Илон Маск. На самом деле нам надо создавать ракетное производство практически от нуля. Такие попытки делаются. Мы видим там опытные экземпляры разных видов ракет, в том числе и баллистических, пытаются делать. И очевидно, это будет новое возрождение. Не того, что было, а того, что нужно, но на новом современном технологическом уровне. Ну и большинство украинцев сейчас задается вопросом, а можем ли мы сейчас с нуля, но возродить более мощное оружие, которым Украина когда-то владела. Последний опрос, ему буквально несколько дней. Большинство украинцев поддерживает восстановление Украиной ядерного арсенала. Понятно, почему такие разговоры звучат, да? Потому что, ну, как-то надоел Путин уже со своим орешником и трехлетними уже угрозами и нам, в первую очередь, и всему миру ядерным апокалипсисом. Что вы скажете по поводу этого вопроса? Ядерное оружие абсолютно нереально. Это крайне сложно. Или технологически? Да. Нам не позволят даже союзники. Там не позволят наши... Не враг нам не позволит. Союзники не позволят. Они сделают все, чтобы прекратить это производство. То, что мы-то его применим. Мы имеем моральное право применить. Нас атакуют самым варварским, жесточайшим образом. Нам обещали гарантии. Мы отдали ядерное оружие. И оказались под разрушительными ударами агрессора. Мы имеем моральное право применить. Как только оно у нас появится, скорее всего, мы его применим. И тогда в мире начнется бог знает что. Поэтому союзники наши будут всячески этому препятствовать, и у них есть такие возможности. При этом мы живем в 21 столетии. Ядерное оружие – это 20 век. 21 есть другие разработки. Тот же орешник – это попытка создать кинетическое, так называемое, оружие. И то, что Путин там пытался рассказать, что оно имеет такие же разрушающие способности, как ядерное, но ядерное не является, это действительно правда. Это ему рассказали специалисты, он что-то там запомнил, и рассказал, мы можем сделать другие виды, технологичные, современные виды вооружений, которые нивелируют наличие ядерного оружия у врага. Это и тоже кинетическое оружие, это
рой дронов, управляемые искусственным интеллектом, мы движемся к этому. Еще есть ряд наработок. Надо смотреть в будущее, а не оглядываться на то, что было. Главное, что в прошлом мы продемонстрировали, что Украина способна производить лучшие виды вооружения в мире. Вот сейчас мы должны произвести новые, лучшие виды вооружения в мире. Такой потенциал у нас есть. Но в данном случае надо, чтобы было и понимание тех, кто руководит страной, и понимание общества, что это необходимо. Очень хороший пример. В свое время Пакистан, когда начал заниматься ядерной программой, они конфликтовали, продолжают конфликтовать с Индией, определенным образом, которая уже имела ядерное оружие. Ну, тогда как-то к этому относились немножко спокойнее, ядерные державы. Но премьер-министр Пакистана спрашивали, как же, это очень дорого, это же миллиарды долларов, десятки миллиардов долларов, а Пакистан небогатая страна, и он отвечал, что пакистанцы ради безопасности, у которых есть песок, у нас песка много, у которых есть песок, лишь бы сделать ядерное оружие. Суть в том, чтобы быть вооруженными, нам надо мобилизоваться всему обществу, быть эффективным, быть современным, положить край коррупции, положить край махинациям на таможне и всем прочим, и тогда у нас появится возможность создавать самое современное вооружение и подтащить всех специалистов в нашу страну, вернуть наших специалистов, подтащить западных специалистов, сделать все условия, сделать оазис технологический, творческий. Вот тогда мы эту задачу решим. А если мы будем только рассуждать, что нас обидели, нам пообещали и не сделали, ничего у нас на этой грустной ноте не получится. Но если рассуждать о том, что когда-то должно появиться оружие, другое оружие судного дня, да, как часто называют именно ядерное вооружение, то тогда, наверное, надо сначала его сделать, а потом уже весь мир поставить перед фактом о его существовании. Иначе снова начнутся красные линии, клубы, закрытые клубы, как сейчас клуб ядерных государств, грубо говоря, да, и так далее. Другое оружие, такое серьезное, не массовое уничтожение, а то, которое нивелирует наличие врага ядерного оружия, уничтожает ядерное оружие, не дает его применить, можно сделать потихоньку. Мало того, нас в этом и поддержат наши союзники, когда мы будем делать оружие, которое уничтожает ядерное оружие, нас в этом смысле, это ж путь к разоружению, увеличению безопасности, нас в этом смысле поддержат. А создавать ядерное оружие незаметно невозможно. Вы посмотрите, это будет иметь и негативные последствия, ведь мы прекрасно понимаем, что не отдай мы 30 лет назад, более 30 лет назад ядерное оружие, да, просто мы его неправильно, наверное, отдавали, надо было через утилизацию все-таки как-то продавить этот вопрос, то, скорее всего, бы Запад к нам относился, как сейчас относится к Северной Корее, и никак лучше в то время. Совсем так. Тут надо четко понимать, что на нашей территории находилось ядерное оружие, которым мы не управляли. Точно так же, как на территории Германии находится американское ядерное оружие, которое Германия применить не может. Точно так же, как на территории Беларуси теоретически может там появиться, пока точных подтверждений нет, ядерное оружие России, которое Лукашенко применять не сможет. То есть на нашей территории было советское ядерное оружие, центр управления, которое находился в Москве. То есть у нас этот Порш в нашем гараже стоит, ключа от этого гаража у нас нет, но деньги на охрану гаража с чужим Поршем мы вынуждены были тратить. Поэтому мы отдавали то, что не могли применить. А вот создавать новое ядерное оружие со всеми системами доступа и применения сегодня, это практически невозможно. Еще раз говорю, 21 век, искусственный интеллект на дворе. Все уже картинки смотрят, которые он рисует. Он же не только картинки умеет рисовать, он умеет управлять сложнейшими системами. То, что мы смотрим в Китае, летит вот это 1000 дронов и больше, и рисуют какие-то светящиеся картинки. Ну, картинки, да, это обязательно. Но когда это же 1000 дронов полетит на вражеские позиции, и каждый из них будет нести боевой заряд, и управляться они будут столь же синхронно и столь же надежно искусственным интеллектом, который будет находиться на поле боя, то таким образом можно нивелировать отсутствие, дефицит живой силы, мобилизационного ресурса, который у нас, у Украины, естественно, значительно меньше, чем в России. Вот этот путь, который позволяет нам использовать креативность, разум, знание, умение и победить более сильного врага. Только так Давид может победить Голиафа. Быть умнее, быть быстрее, быть креативнее.
Так, Александр, ну смотрите, если орешникам Путину не сильно удается запугать и Украину из наших западных партнеров, то вот последняя информация, которую озвучили в Главном управлении разведки Украины, она действительно пугающая. В запасах у России около 1400 дальнобойных ракет. Представитель ГУР Юсов говорит об этом. И цифры тревожные. 350 калибров, около 500 ониксов, более 50 кинжалов, 130 искандеров, более 400 ракет класса Х-101, Х-55 и Х-35. Откуда так много? Я помню еще разговоры полуторагодичной давности многих экспертов, вы не в их числе, которые подобные запасы исчисляли десятками. Они ошибались? Или действительно Российской Федерации удается обходить в таких объемах санкций и вот так производить? Они наращивают производство ракетной техники, беспилотников, стремительно наращивают. Я все время об этом говорю. Этот вопрос идиотский, когда у них кончится ракета, он меня с самого начала войны раздражал. Ну, я сначала как пытался это более деликатно это объяснять. Но как же они могут кончиться, если они их производят? И, к сожалению, количество производимых ракет наращивается. И если несколько месяцев назад речь шла о 150, по их же данным и данным американцев, не нашей разведки в том числе, то сейчас уже речь идет о где-то чуть ли не 200 в месяц они способны производить. Час они используют, час они накапливают, часть у них находится в неприкосновенном резерве, часть, слава богу, находится, скажем, крылатых ракет «Калибр» находится на кораблях, которые находятся в Средиземном море, в других акваториях, что надо лететь через страны НАТО, и вряд ли Россия рискнет запускать крылатые ракеты, ну, непосредственно через страны. Арсенал этот ужасающе огромен, как для нас на сегодняшний день. Будем надеяться, что эти данные изучают и наши партнеры, и все это отразится и на поставках систем и ракетных, и противовоздушной обороны. Александр, спасибо вам огромное за то, что присоединились. Да, они не могут столько много запускать сразу. Это очень важно, но тем не менее, даже чередующиеся обстрелы, они нас не радуют. Александр Кочетков, эксперт по ракетно-ядерному вооружению, присоединялся к нашему эфиру.